что ты слышал о фениксе птицы? Слышал то же, что слышали все. Вспыхнет птица злой, обратится, да никак не сгорит насовсем. Отряхнется душой и телом, клювом перья поправит немного. Крылья броси, уже улетела, и ни пепла тебе не ожога. Ни ожога, ни запаха дыма, что с огнем, ни пожар, так игра. Птица в пламени неуязвима, а ранима, как рыбья икра. Нет, икра, как гранит перед нею, брюшко бабочки словно броня. Мне бы так, только я не сумею, мне согреться не хватит огня. А уж фениксу пламени мало, видно, боль неизбывна остра. Что ни день ей Ивана Купала, начинает скакать по кострам. Языки их, как опиум сладкий, пей же досуха, бедная птица. Ах, у феникса в лица загадки, то есть очень печальные лица. Чем же данный подвид опечален, ни один орнитолог не скажет. Эту птицу давно не встречали, кое-где и не видели даже. Кто и видел, тот канул бесследно, не оставив о ней мемуаров. А бесполой, безрадостной, бедной, все та жаждущей слезы пожара. А представь себе фениксов стаи, по весне возвращаются с юга. Звонким кликом леса оглашают и в гнездо зазывают подругу. Как дрожат ненасытные горла и качаются тонкие шеи. Их птенцов ты представишь подробно, ты сумеешь, а я не сумею. Мне такое во сне не приснится, а приснится так сну помешают. Оголтелая жадная птица, что не утро, как ну подлетает. Нет ли искорок ей на поживу? Пожалейте, не вынесу боли. Все, что было в огонь, положила. Пусть сгорает. Да жалко мне, что ли?